степени в хореография» «Свадная хореография» старшего возрастной категории «Хореографический коллектив». И теперь слово предоставляется председателю жюри Павлу Ивлевскину. Я вот не выдержу попросить просто слова, потому что вот мы сейчас сидим в такой России, другой, да, господа, да? поддержите меня. просто я не могу бы что каждый каждой номере все ваши лица. Не важно, какая у вас степень, не важно, какое ко получилось. Главное, что мы все с вами вместе Та энергия, та любовь, которая идет сцена, которая сейчас, в вашей лирке, ваше в вашей общине, это, наверное, самая лучшая награда. Я думаю, что мы победили с вами все. самая главная награда – это вот та энергетическая сила, которая будет в вашей жизни. Спасибо вам огромное. переживают. Которые за нас волнуются. Не меньше, чем мы Давайте им скажем отдельное спасибо. И это только сетка для наших молодых Спасибо огромное всеми Спасибо огромное вам. А сейчас сюрприз для всех зрителей и участников фестиваля. На сцене мой следующий талантливый, красивый и невероятно харизматичный. еще, это означает да, и это означает нет. Да. Да, Но, раз вы так настаиваете, вы, как минимум, знаете, какие сейчас модные тенденции у нас звезд. Какие? Часть, принимаю участие в этом конкурсе и в этом фестивале. Я на эту сцену хочу пригласить и наградить, конечно, этот коллектив. Потрясающий коллектив.